Кожаная маска, зажимающая рот, пушечное ядро, пришитое к форме солдата, машина, подающая внезапно электрические импульсы. Все эти старые предметы были предназначены для решения проблемы, которая преследовала человечество на протяжении тысячелетий. Храп. И хотя на первый взгляд храп может показаться безобидным, он также может быть признаком чего-то более опасного. Итак, что именно вызывает храп и когда он становится проблемой? Качество храпа может варьироваться от нежного мяуканья до ужасного лязга бензопилы. Все храпы исходят из дыхательных путей, которые покрыты мягкими тканями. Во время сна мышцы вокруг этих тканей расслабляются, сужая дыхательные пути. Множество факторов, включая заложенность носа, анатомические особенности носоглотки и положение, в котором вы спите, могут еще больше сузить этот проход и привести к храпу или усугубить его. Чем уже дыхательные пути, тем сильнее поток воздуха, и тем сильнее могут вибрировать расслабленные ткани, производя звук. Большинство из нас храпят в какой-то момент своей жизни, но громкий хронический храп – один из признаков расстройства сна, известного как обструктивное апноэ сна. Им страдает около 25% всех взрослых людей. Исследования показали, что 80% людей, страдающих от храпа, даже не подозревают о том, что он у них есть, поскольку в этот момент они глубоко спят. Это особенно неприятно, поскольку может привести к серьезным сердечно-сосудистым проблемам. Обструктивное апноэ обычно вызывается закупоркой дыхательных путей и в основном характеризуется паузами в дыхании во время сна. Существует еще один вид апноэ, называемый центральным апноэ сна, который возникает, когда мозг временно не может регулировать дыхание. Это состояние встречается не так часто, и храп обычно менее заметен. Хотя у вас может быть и то, и другое. Если у вас обструктивное апноэ, вы можете перестать дышать на 10 или более секунд перед пробуждением. При этом вы можете издавать храпящий или задыхающийся звук. Это может происходить 5 раз в час, а в тяжелых случаях более 30 раз в час. И это проблема, потому что ваши ткани получают меньше кислорода. Когда вы испытываете периоды низкого потребления кислорода, ваше тело выделяет гормоны стресса, и ваши кровеносные сосуды сужаются, чтобы доставить насыщенную кислородом кровь к жизненно важным органам. Это повышает кровяное давление и создает дополнительную нагрузку на сердце. Вот почему обструктивное апноэ может быть связано с гипертонией и другими сердечно-сосудистыми проблемами. Затрудненное дыхание и неполноценный отдых могут также привести к головным болям, снижению концентрации внимания и хронической усталости. Что же подвергает человеку риска развития обструктивного апноэ? Такие особенности, как увеличенный язык, толстая шея и маленькие челюсти, могут сделать людей более восприимчивыми к этому заболеванию. Пожилые люди подвержены большему риску, потому что с возрастом наши мягкие ткани ослабевают, еще более сужая дыхательные пути. Употребление алкоголя перед сном может вызвать чрезмерное расслабление мышц горла и челюсти. Одним из основных факторов, способствующих развитию обструктивного апноэ, является увеличение веса, потому что увеличение количества тканей на шее может привести к сужению дыхательных путей. Многие исследователи рассматривают потерю веса как решение проблемы обструктивного апноэ. Определенные изменения в поведении, например, ограничение употребления алкоголя перед сном, поднятие головы и отказ от сна на спине, также могут помочь. Для людей с более легкой формой заболевания упражнения для рта и горла могут помочь облегчить обструктивное апноэ. Но эти подходы, а также такие устройства, как оральное приспособление, не всегда могут быть достаточными. Апноэ также можно надежно вылечить с помощью СИПАП-аппаратов, которые поддерживают дыхательные пути открытыми, подавая постоянный поток воздуха под давлением. Врачи обычно стремятся устранить апноэ с помощью неинвазивных методов лечения, но если они не помогают, они могут рассмотреть возможность хирургического вмешательства. Храп может быть глупым, но сильный храп стоит того, чтобы обсудить его с врачом. В конце концов, всем нужно иметь возможность перевести дух и немножечко поспать.